Несколько лет назад я упаковала свои вещи, чтобы впервые поехать на рыбалку на Кольский полуостров. Ненадолго, без больших ожиданий. Все, что я знала об Арктике тогда, там холодно и много комаров. Кто бы мог предположить, чем это обернется? Если вы на моем канале впервые, это моя Севериата, история о жизни в доме на берегу озера в русской Арктике. И всем добро пожаловать за полярный круг! Ехали мы в первый раз с друзьями очень долго. Самый последний отрезок пути в 60 километров преодолевали 4 часа. Ночью, в полной темноте, по тайге, считай без дороги. Трясло нещадно, а суток без сна уже что-то мерещилось. Шли разговоры, что заблудились. И к моменту приезда на место я обещала себе, что ноги моей больше не будет на Кольском. Но нас здесь ждали. Добрые люди, добрый ужин и добрая банька. А в следующие дни красивейшая природа и отличная рыбалка. Нас здесь ждали, нам здесь рады. Эта фраза станет ключевой в моей истории про Кольский. После этой первой поездки мы вскоре вернулись, еще и еще. Стали приезжать все чаще и оставаться дольше. Постепенно не только на отдых, подстраивали рабочий график, удаленка оказалась кстати. Захотелось проводить здесь праздники, справлять дни рождения. И что уж говорить про Новый год, когда прошлых несколько лет подряд провел в напрасном ожидании и поисках снега. А потом нашли наш северный дом, хмурый, погрустневший дом под горой, да и решили вдруг, что он ждал именно нас, а мы его. Наконец, иметь свое место на Кольском – это по мне. Вот так я и стала хозяйкой дома за полярным кругом. Работы по обустройству еще идут, о чем рассказываю в своих видео. Здесь еще много недоделок и планов, да и много времени мы по-прежнему проводим в лесу, вдали от цивилизации. Но я его очень люблю, мой дом на берегу озера в русской Арктике. И каждый раз, когда я здесь, на Кольском, у меня возникает это особенное чувство, как будто я дома, и мне здесь рады. И это ощущение не только от здешних людей, которые, безусловно, невероятно гостеприимны, по-особенному мудры и всегда готовы помочь, но и от природы вокруг. Помню, ехали мы ночью по Кольскому, издалека, на машине, уставшие, хмурые, равнодушные. И вдруг небо над нами начало разгораться. Зеленые сполохи северного сияния, сперва едва отличимые от простых облаков, становились все ярче и насыщеннее, пока, наконец, весь горизонт не пылал перед нами, переливался, словно чьи-то незримые руки играли на огромном небесном инструменте. Высыпали из машины, усталости как не бывало, поснимали, поахали и притихли. Перед лицом великой красоты природы человек всегда безмолвствует. Вот это приветствие. Да, здесь нам рады. Иногда мне бывает жаль, что у меня пока нет оборудования или навыков, чтобы запечатлеть и передать вам эту красоту во всем ее сиянии. Но потом я понимаю, что никакая камера на свете не сможет передать красок этого неба, прозрачности этих рек и глубокой тишины севера. Север непрост, он бывает опасен. Не понаслышке знаю, что он не прощает ошибок. Это царство холода, расположенное на краю земли, и подчас, чтобы добраться сюда, кому-то приходится преодолевать сотни, тысячи километров. Но кажется, он стоит каждого пройденного шага. Его дикость, его уединенность, его красота – вот что делает жизнь здесь уникальной. Я не родилась на севере, но кто-то верно сказал, мы должны без устали исследовать мир, а в конце всех наших поисков мы придем к тому, с чего начали, и словно увидим это впервые. Мне понадобилось объехать полмира, пересечь всю Россию от Сочи до Курильских островов и проехать насквозь Европу.
пережить шторма в северных и южных морях, спуститься в карстовые провалы в тропиках и подняться к жерлам вулканов, чтобы понять, что одни из самых красивых вещей в мире были не так уж далеко. Горы, что отражаются в воде, острова в Лазурном море, северная аврора в небе и молчание тайги.